Жил-был один честный сапожник и его жена. Однажды сапожник умер и попал на небо. А апостол Петр его не пускает. Бог погулять пошел, ты посиди пока тут на скамеечке. Сидит, скучает сапожник, делать особо нечего. Не идет никто. Вдруг смотрит вниз, а там вор у его жены белье крадет. Рассердился. Ты дышь его скамейкой! Тут Господь возвращается. Стыдно стало сапожнику, спрятался он. Господь смотрит, говорит, а где же-то моя скамейка? Выходит сапожник, говорит, Господи, прости меня, вор у бабы моей белье крал, так я его скамейку шуганул. Смешной ты, сапожник, этак мы здесь без мебели останемся. Поживи-ка ты еще. И стали они жить-поживать, добро наживать.